Крадуть, намагаються привласнити чуже та зовсім не соромляться цього. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни показали, які насправді переслідують цінності. Тільки пригадайте ці історії про викрадення від унітазів до коштовностей. Передається таке, і на так званий культурний рівень. Один з пропагандистів заявив, що український борщ це російський національний суп. а найбільш російська страва це шашлик. Слово по поводу шашлика. по поводу шашлыка. Значит, шашлык — это удивительно. Это скрепа. Тут с этим спорить невозможно. Это вообще пример такой классической, типичной апроприации. Ну, русские в этом смысле народ абсолютно имперский, то есть вот все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим. Это наша национальная. Борщ — это русский национальный суп. Пельмени — это русское национальное блюдо. Шашлык — нет ничего более русского, чем шашлык. окрім цього, з пропагандистских рупорів продолжают вливать в головы россиян про братні народы и колониальные бажания США. Я думаю, что Байден бы в этом не сознался, но мне представляется, что такова природа а, западного общества, традиция жить за счет других, это вот эти колониальные замашки, и, конечно, они подбираются к России, потому что Россия и Украина исторически вот сейчас так сложилось, что это крупнейшая разделенная нация в мире. Это огромная трагедия. Это то же самое, как было два государства после Второй мировой войны, Восточная и Западная Германия.